Этот рассказ был опубликован 13 декабря 2016 года. Ситуация просто аховая. Я дошла до грани нервного срыва, сижу на таблетках, не могу ни есть, ни пить, ни спать. А дело в том, что 10 лет назад я совершила очень большую ошибку в своей жизни, и с тех пор отношения с мужем сильно ухудшились. Мы перестали даже разговаривать, общались только на тему детей. У нас 2 дочки, им тогда было по 12 лет. Наши молчания с мужем иногда прерывались, но сопровождались страшными скандалами, обвинениями и упреками. Устав от всего этого, я бросила все на самотек, я просто устала и не захотела больше пытаться делать чего-либо ради наших отношений. Дальше встретила свою школьную любовь. В общем, изменяла мужу где-то 6 месяцев, даже была мысль разводиться и уйти с детьми к любовнику. Но тогда нас с мужем объединило общее несчастье. Нашу дочку сбила машина. Слава богу, не насмерть. Пока мы с мужем бегали по больницам, мы снова сошлись, сблизились, и как бы все наладилось. И любовник отпал сам собой. Дочка пошла на поправку, и мы всей семьей решили, что летом поедем на море, и зажили даже лучше, чем было. Но муж со временем узнал обо всем. Сколько было слез и скандалов, не описать словами. Муж, скрипя зубами, простил меня, но сразу сказал, что остался он только ради детей, а не со мной. Так и жили все эти годы, вроде и романтика иногда была, и отношения налаживались, и секс был, правда редко, но был. А потом холод, равнодушие и молчание. Молчание на долгие месяцы. Потом я узнала, что он отомстил мне. У него была любовница в 2011 году. Я простила его. Проглотила все со слезами. Недавно отыграли свадьбу дочери, и вторая уехала на учебу в Москву. А дальше муж как с цепи сорвался, загулял с друзьями, дома не ночевал сутками, а потом и совсем ушел. Приехал вечером за вещами и сказал, что теперь его ничего не держит, и здесь он больше не останется. Сейчас живет с какой-то девкой моложе себя на 8 лет. Когда дочери обо всем узнали, были просто в шоке от всего. Старшая даже сказала, что если он не вернется от любовницы домой, то он ей больше не отец, и внуков никогда не увидит. У нас состоялся семейный разговор, муж приехал и рассказал дочкам про меня, сказал им, что их отказ от него – это их решение, но он хочет быть счастливым и пожить для себя, что как отец он сделал для них все и как муж для их матери был хорош. Разговор произвел эффект разорвавшейся бомбы. Сейчас одна дочка пытается нас хоть как-то помирить, а вторая просто в шоке. Очень сильно обижена на меня и вроде пытается общаться с отцом. Вот так вот на старости лет я плачу за ошибки, совершенные в молодости. Комментарии к рассказу. Муж исполнил отцовский долг перед дочерьми и поднял и отпустил в большую жизнь. То, что сам ушел, это следствие измен, скорее расплата. Он заслужил счастье. Насколько я понял, сами измены инициировала автор рассказа. Дочки должны общаться и с отцом, и с матерью. Примирять, я думаю, бесполезно, слишком долго это тянулось. Муж заранее честно обо всем предупредил, что остается с дочками, а не с женой. Тут надо просто принять эту ситуацию, мужу пожелать счастья. Дай бог еще ребенка сделает и поднимет. А жене надо строить свою личную жизнь самой и не повторять больше ошибок. Нравится публикация? Ставь лайк и подписывайся на наш канал. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые интересные истории из жизни.